Всем привет, друзья! Меня зовут Петр, я представляю компанию Добрый Огонь, и сегодня мы снимаем видеообзор на печь-камин фирмы Fairway. На этот раз у нас дача. И начнем мы, как всегда, с технических характеристик модели. Высота 90 см, ширина 54 см, глубина 44 см. Вес печи камина 164 кг. Мощность 12 кВт, что позволяет отапливать площадь до 120 метров квадратных. Диаметр дымоотводящего патрубка 120 мм. Изготовлено из серого чугуна марки SC20. И первое, с чего мы начнем, это с внешнего вида, с дизайна. Он, как всегда, у производителя Fairway сдержанный, классический, не броский, не вычурный, и это приятно. Тем не менее, не лишен каких-то оригинальных черт. То есть у нас имеются узоры, есть орнаменты, боковые стенки здесь интересно сделаны, фронтальная стенка имеет узор. При этом эти узоры, они сделаны не путем создания каких-то борозд на стенке чугуна, которые будут забиваться грязью и мусором, а просто за счет создания вот такой пупырчатой поверхности, за которой легко ухаживать. Также она у нас имеется и на верхней крышке, причем не по всей ее плоскости, а только по контуру. Модель имеет две модификации: дача 1, как в нашем случае, и дача 2. Разница будет заключаться в верхней крышке, то есть у нас здесь специальный есть канал, вот такая пластина, крышка сверху, а это дача 1. В даче 2 две комфорки. Даже если у вас дачи 2 нет, вы можете без проблем взять дачу 1 и быть уверены в том, что вот этой верхней плоскостью вполне можно пользоваться ей всей как комфоркой. Греться она будет до высоких температур, и будь там кастрюля с водой, будь там чайник, и то и другое закипит, и можно будет вполне готовить. Сразу видно, и можно сказать, печь как бы поделена на две основных части. Основная топка, в которую мы заглянем чуть позже, и нижняя часть печи. Она представляет из себя пространство для зольного ящика. Очень объемное, вместительное, и сюда мы, наверное, заглянем в первую очередь. И вот почему оно такое большое. Это самый большой зольный ящик, который я видел. Если бы я его увидел где-то в стороне, я бы подумал, что это, не знаю, противень какой-то. Как всегда, вот этот замечательный инструмент для того, чтобы доставать этот самый зольный ящик. Перчатка, которая еще раз доказывает, судя по виду, что это все-таки противень, или его можно так использовать. И паспорт. То, без чего не обходится ни одна современная печь-камин, и человек в частности. 34,5 сантиметра на 35. И глубина 7,5 сантиметров. Используя данную печь-камин, вы можете не переживать, что после каждой 2-3 протопок нужно будет доставать, чистить. На высокие ножки у каминов Fairway в данном случае это 21 сантиметр составляет высота ноги. Здесь вы без проблем можете хранить при желании лишнюю охапку дров, либо лучину для розжига на ваше усмотрение. То есть это пространство можно еще как-то полезно использовать, просто укладывая сюда какие-то полезные девайсы для печи камина. Дверка здесь, кстати, выполнена по принципу один в один, как каминная, то есть тоже по контуру она имеет керамический шнур, большую ручку. Чем они мне нравятся, это то, что здесь удобная большая ручка всегда, рычажный механизм закрытия и регулировку. Вторичная регулировка воздуха, осуществляющая приток воздуха под колосник. Тем не менее, основной приток воздуха у нас осуществляется сверху через вот эти регулировки. Их две, но это совмещенная одна регулировка, просто разделенная на два барашка. Это основной, это вспомогательный приток воздуха. Что мы видим сверху? То, что я говорил, пластина прочистного кармана. Для чего она нужна? Ну, в принципе, из названия понятно, чтобы что-то прочищать. Что, как и для чего, мы уже разберем, когда будем рассматривать непосредственно внутреннее устройство. Пока просто знайте, что она есть, и она вам очень нужна. И что касается дымоотводящего патрубка, здесь он, как и в большинстве моделей, универсальный, то есть дымоотводящая труба может устанавливаться как сверху, либо, если нам нужно с задней стенки, то мы вот этот флянец скручиваем, как всегда, это два у нас винта, переставляем его в заднюю стенку, здесь сверху ставится заглушка, и дымоотводящая труба уже ставится на флянец с задней стенки камина. Что касается задней стенки, сразу ее посмотрим легким движением двух рук. С задней части у нас имеется кожух из оцинковки защитный. И если мы уже решили, немаловажно все-таки устанавливать дымоход сзади, мы срезаем вот здесь в этом кожухе 3 вот такие перемычки, после чего мы получаем доступ к тому, чтобы установить флянец к задней стенке. Весь кожух можно скрутить, ну, раз уже развернули, давайте скрутим, почему нет. У нас здесь всего 5 винтов, все под крестовую отвертку. И вот, друзья, собственно, последний винт.
и кожух снят. Кстати, вот то, что я говорил про вес. Там 175 килограмм, тут у нас почему-то указано 164 килограмма. Для чего мы его сняли? Во-первых, нашему виду открывается еще одна регулировка, которая находится сбоку у задней стенки. Она осуществляет приток воздуха к дожигу дымовых газов. То есть воздух подается за заднюю стенку. Плюс здесь же и расположены болты шайбы, которыми фиксируется, так раз, как я понимаю, устройство дожига. И большая надпись компании Fireway. Все, здесь мы посмотрели все, что можно. Вот эта заглушка, которую можно поставить наверх, флянец поставить сюда. Экран из оцинковки, он не крепится напрямую к камину. Он идет на расстоянии, так раз для того, чтобы у нас максимально снизилась теплопередача. Поэтому здесь так раз таки все сделано также грамотно. И теперь мы можем перейти к самому главному. У человека это душа, у машины это мотор, у камина это камера сгорания. Открываем ее легким движением руки. Как всегда, все грамотно. Шнур керамический, достаточно толстый по контуру самой дверцы. Непосредственно под стеклом. Стекло фиксируется на вот 4 таких ушка металлических, прижим которых регулируется 4 винтами с шайбами. Или с гравирками. Далее, как всегда, защитная предохранительная планка, без которой, ну, куда мы никуда. Очень нужная вещь. Подвижный колосник. Помните, как всегда, почти во всех печах-каминах колосник у нас подвижный. Здесь больше скажу, не только подвижный диск, есть, собственно, сам диск и ухо, в которое входит шпилька, она у нас сейчас в дне. Вот. Не хитрая, но, скажем так, эффективная система. Причем в данном случае стоит сказать, чем проще, тем лучше. Даже если что-то со временем пойдет не так, всегда проще разобрать и проще починить. Поэтому в данном случае плюс. При этом все дно из себя представляет своего рода колосник. То есть оно имеет также пазы, через которые тоже зола может просыпаться. Сейчас посмотрим, что отсюда легче в первую очередь достать. Механизм здесь примерно следующий. Пламяотекающая пластина, она является, как и задняя стенка, и все вместе частью механизма дожига дымовых газов. При этом все это дело опирается частично на боковые двойные стенки. В результате чего, чтобы снять что-то одно, нужно, по сути, разобрать вот, ну, почти все. Значит, разбираем. И вот, собственно, первая пластина откручена. Мы ее можем доставать. Что она из себя представляет? Это у нас не пламяотсекатель. Это пластина, имеющая ряд. Давайте ради интереса посчитаем сколько. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Плюс 2 ряда, 13 на 2, 26 отверстий, через которые уже непосредственно воздух поступает в камеру сгорания. То есть такая пластина, отвечающая за распределение и подачу воздуха в камеру сгорания на все вот эти вот каналы. Пламяотсекатель тоже зафиксирован. Помимо винтов, которые снизу, еще есть 2 винта сверху. И вот, собственно, что мы имеем. Тоже цельно чугунная пластина, достаточно массивная, тяжелая, с множеством различного рода элементов, отводов для фиксации. В принципе, сейчас нас от того, чтобы снять заднюю стенку, отделяет только 4 винта, они уже у нас под шестигранник, поэтому отвертку можно отложить. Да, друзья, боковые стенки у нас есть еще, которые можно снять. Очень нелегкая боковая стенка, скажу я вам. И что интересно, посмотрите, тоже цельнолитая пластина, как всегда, ну, здесь все понятно. Вот, кстати, опоры, на которые у нас ложится пламяотсекатель, то есть помимо винтов, всегда есть вот такая опора на боковых стенках. У нас есть специальная рамка, которая выступает от основной пластины. Тем самым защита лучше будет производиться, напряжение температуры на основной корпус будет меньше, а значит жить он будет максимально долго. Поэтому плюсик, здорово, что такое сделали. И вторая. Собственно, все у нас откручено. Теперь мы можем достать заднюю стенку. Вот такая, друзья, толстая литая пластина. Толщина у нее, ради интереса замеряем, порядка 8-10 миллиметров. В принципе, теперь, когда мы все сняли, мы видим непосредственно, как у нас осуществляется работа боковой регулировки, которая с задней части. Смотрим сюда. Итак, давайте сейчас представим, как работает дожиг в данной системе. Через вот эти 5 отверстий воздух холодный
грубо говоря, с помещения, да, напрямую попадает у нас в первичную камеру. Что она себя представляет? Это пространство между задней стенкой корпуса и задней фальш-стенкой, скажем так. Большое пространство получается, глубокое, где воздух у нас поднимается от низу, как мы видим, вверх к первичным отверстиям более маленького диаметра, но в большем количестве. Сколько их тут? Раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь. К 9 вот таким вот отверстиям. В свою очередь, после того, как воздух поднялся по задней стенке и попал вот в эти 9 отверстий, он не попадает сразу в камеру сгорания, как это было бы в большинстве моделей, в большинстве печек разных производителей. Здесь система ведет себя немножко по-другому. Давайте попробуем сконструировать. Вот через эти маленькие отверстия воздух попадает в еще одну камеру между пламяотсекателем и уже конечной распределительной плитой. Да, и уже потом, еще больше расходясь на еще большее количество отверстий распространяясь, он попадает в камеру сгорания. То есть таким образом, что мы имеем? Мы имеем первичную и вторичную камеру распределения. Для чего? Для того, чтобы воздух у нас максимально долгое время шел по каналу, тем самым успевая хорошо прогреться. Для чего? Для того, чтобы когда он попадает в камеру сгорания, он был максимально с высокой температурой, не снижал КПД, а только наоборот повышал коэффициент полезного действия, чтобы реакция дожига происходила полноценно. При этом не забудем основные моменты, что производитель учел, что эти две камеры должны быть герметичные, то есть воздух не должен расходиться куда-либо, он должен пройти строго по первому, по второму каналу. Поэтому у нас проложен за этой стенкой керамический шнур по контуру. Что нам дает керамический шнур? Керамический шнур изолирует полностью первую камеру распределения. Первая камера распределения, она у нас герметичная за счет шнура. И вторая камера, также вот за счет вот этого уже шнура, она также герметичная, потому что, когда мы собираем всю эту конструкцию из 3 частей, они оба прилегают к каналам через керамический шнур, в результате чего у нас вторая камера тоже получается герметичной, и воздух строго проходит по двум первичной и вторичной камере распределения и подается в камеру сгорания. То есть утечек никаких нет, воздух успевает хорошо прогреться и в полной мере податься туда, куда нужно, в верхнюю часть камеры сгорания. Стоило ли так усложнять всю эту систему? Сейчас на старте можно сказать, вот исходя из теории, что да, стоило. Система с 2 камерами распределения, они однозначно выигрывают перед системами дожига с 1 камерой распределения. Тем более в большинстве моделей, если камера распределения одна, если мы не берем премиальные модели, она не имеет никакого сложного хода. Она представлена в виде ровной пластины, как здесь. И тут производитель это понимал. То есть вариант был какой, чтобы дожиг хорошо работал. Либо создавать на задней стенке сложный какой-то рельеф, который позволит воздуху не напрямую поступать в эти каналы, а идти по какой-то сложной системе. Либо просто сделать вторую камеру, которая будет успевать воздуху полноценно прогреться. Ведь у нас мало того, что будет прогреваться задняя стенка, еще больше у нас будет прогреваться вот эта пластина за счет того, что огонь будет, скажем так, она стоит своего рода на том месте, где обычно на себя основную температуру принимает пламяотсекатель. Поэтому температура здесь будет максимальная. Стоит сказать, что если первичная камера будет прогрета сильно, то вторичная камера будет прогрета очень сильно. Поэтому работать система будет и будет работать хорошо. Это что касается системы. Усложнять стоило. Очень интересно у них это получилось. Что мы здесь еще можем видеть? После того, как у нас пламя ударяется о пламяотсекатель и идет дальше кверху, оно не просто уходит уже в патрубок. Систему дымоудаления здесь тоже заморочили, сделали более сложной, нежели в большинстве моделей. Помимо пламяотсекателя здесь поставили еще, скажем так, второй пламяотсекатель. Он уже представлен в виде стальных пластин, 2 стальных пластин, которые также делают ход дыма в дымоход более сложным. Тем самым дымовые газы дольше задерживаются у нас в камере сгорания, в результате чего тепло максимально остается внутри. То есть мы не греем дымоход, мы максимально греем камин, который в свою очередь греет наше помещение. И это
грамотно, потому что это экономит наши дрова, это экономит время использования камина, то есть наше время. Поэтому в этом только плюсы, и заморачиваться в данном случае стоило. Что мы еще не рассмотрели, так это вот эту нашу регулировку, о которой мы говорили в самом начале. Что она у нас осуществляет? В принципе, стандартная ее работа и тем не менее эффективна. Она подает воздух непосредственно через вот этот вот канал. Канал не случайно сделан именно с такой загибкой, такой формы. У него две функции. Первая, он дает возможность воздуху пройти через максимально длинный коридор разогретый, то есть успеть и самому подогреться. И во-вторых, направить его целенаправленно на стекло, чтобы ваше стекло в процессе эксплуатации камина оставалось чистым за счет того, что на него будет бить горячий воздух и сажа на нем оседать не будет. Поэтому это опять же плюсик, это здорово. В принципе на этом, ну, скажем так, все. Изнутри здесь больше доставать нечего. Скручивать пластины две, которые усложняют вход дымоотводящих газов, я не вижу смысла, потому что там ничего особенного нету. То есть их отсюда хорошо видно, они хорошо доступны. В принципе, снизу мы тоже уже посмотрели, что можно было посмотреть. Что можно сказать, собственно, о самом камине? Это не первый раз уже в печах-каминах, если мы берем фирмы Fireway, когда производитель, скажем так, заморочился, в хорошем смысле заморочился и сделал систему сложнее, чем стоило бы ожидать за данный ценовой сегмент. Печи камины Fireway это больше, можно сказать, бюджетные печи, и чаще всего не ожидаешь в них увидеть какие-то оригинальные или сложные системы. То есть ожидаешь что-то примитивное, что-то обычное, а производитель преподносит совсем иное, и это радует. Это радует, как всегда, толщина, как всегда, наличие всех деталей двойных, которые защищают основной корпус. И уже не первый раз радует то, насколько грамотно, сложно, но грамотно сделан дожиг дымовых газов. Еще, кстати, интересный момент, о котором хочется сказать. Мы видим, что камера сгорания достаточно большая у модели. И давайте так, сейчас буквально минуточку времени, вот так вот буквально щелчок. Топка собрана. Как мы и говорили, она достаточно больших размеров. Сейчас посмотрим по размеру дров, которые сюда подходят. Возьмем рулетку. Если мы будем ориентироваться на боковые стенки, да, максимальный размер, это 45 сантиметров, ну 44. При этом, при достаточно большом объеме топки, то есть, да, у нас высота имеется, даже минимальная высота здесь составляет 22 сантиметра. При всем этом у нас маленький диаметр дымоотводящего патрубка, 120 миллиметров. О чем это говорит? Это говорит о том, что вы сразу со старта экономите на дымоходе. Почему? Потому что в большинстве печей каминов диаметр дымохода чаще всего от 150. Ну, если мы говорим печи камины, это чаще всего 150. Чем больше диаметр, тем дороже выходит на старте у нас дымоход. В данном случае 120 это минимальный обычно диаметр в печах-каминах. И в этом случае дымоход у вас, соответственно, будет стоить по минимуму. А это, естественно, бережет деньги в вашем кошельке. Поэтому это еще один плюс, о котором стоит упомянуть. Глубина камеры у нас будет составлять 32 сантиметра. Померяем стекло, непосредственно обзорную часть. 22 на 30. Диагональ, если мы возьмем, 37 сантиметров получается. Здесь более чем будет хватать вот данной регулировки, чтобы полностью очистить стекло. И стекло будет всегда чистое. Соответственно, вся его площадь, она будет рабочая, она будет полезная. Вот, и обзор огня будет полноценный, удобный, приятный. На этом можно сказать, что обзор печи камина фирмы Fireway Дача у нас подошел к концу. Модель однозначно замечательная. Без проблем сможет стать единственным источником отопления, который легко и без особых трудностей даст вам тепло во всем вашем дачном помещении. А вместе с теплом непосредственно уют, атмосферу и все, что нужно на даче в осенний или в зимний холодный вечер. Если вы хотите приобрести подобную модель, либо в принципе подобрать себе камин для дачи или дома, либо топку каминную, либо банную печь, вы можете обращаться в наши салоны Минска, Гомеля. Вся информация будет в описании под видео. Если у вас остались какие-то вопросы, вы можете задавать их в комментарии. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и до новых встреч!